Взмирнулись к потолку стальные лапы кранов, на тросах приподняв готовый паровоз. И кажется, сейчас взлетит он до города Каннов, сплетений галерей, приводов и колес. Горят холодных солнц бесчисленные дуги, на бронзе мускулов рождая бликов рой. И плавны и легки, как рати древние струги, в огранке носятся пылающие змеи. У рельс, как муравьи, напружусь копошатся чудесно невиданные бесстрашные творцы, и руки крепкие уверенно ложатся на черных рычагов горячие концы. Великий, вечный труд, хвала тебе, омывший росой своей нас в горниле заводском, и властной рукой в одно биенье сливший и сердце тихий стук, и наковальный гром. Быть может, кто-нибудь под тяжестью удара потет средь грохота и говора станков, но тем дружнее мы, усилием мышц и пара, в земное притворим узоры пышных слов. Под пенью острых сверл и свист локомотива мы труд упорный наш согласно доведем до той поры, когда под звук иных мотивов по новому пути мы к новому пойдем.